Как ухаживать за пожилой собакой? Крупные породы собак стареют раньше, к 7 годам, мелкие позже, обычно в 12-13 лет. Пожилые собаки более медлительные. У них ухудшается зрение, хуже работает обмен веществ. У многих собак наблюдаются проблемы с суставами, зубные камни, а также многие страдают недержанием мочи. В общем, этим питомцам требуется особенный уход. Сократите время прогулок, но увеличьте их количество. Не нужно заставлять собаку долго терпеть. Обязательно зимой надевайте на собаку комбинезон, чтобы она не заболела, а летом можно надевать охлаждающие попоны. Чистите и проверяйте зубы собаки. Мне как-то привели на передержку пожилого спаниеля, которому пришлось удалить аж 8 зубов. Это дело лучше не запускать. Вакцинируйте собаку, так как с возрастом организму будет сложнее бороться с вирусами и инфекциями. Не беспокойте лишний раз собаку. В пожилом возрасте питомцам нужно много спать и отдыхать. Подписывайся на канал, чтобы знать все о собаках.